Добрый день, дорогие друзья! Мы с вами продолжаем. Любим Таро, мы всегда обращаемся к мудрости Таро. И знаете, мы уже привыкли, что нам карты показывают какие-то важные вещи. Может быть, мы их не всегда осознаем, но это такие вот знаки, как, знаете, как на дороге знаки, когда едешь на машине, там то ограничение скорости, то предупреждают об опасности, то наоборот, снимают все ограничения с движения с пути, и тогда мы несемся радостные. Итак, давайте мы посмотрим на ближайшую неделю, что будет, чего ждать, какие события идут в нашу жизнь, какие тренды, какие, может быть, знаки нам показывают. Итак, давайте поедем на нашем легком скакуне. И мы будем двигаться дальше в сторону чего? Ну, жизнь движется, известно в какую сторону. Итак, что будет происходить? У нас предстоящая неделя. Что нам она подарит? Так. Буду карты добавлять в зависимости от того, как дело пойдет. А как дело пойдет, посмотрим. Итак, что будет происходить? Угу. 16-й аркан, башня. Так, давайте мы перевернем для того, чтобы тренд недели посмотреть. И смотрите, как у нас интересно получается. Значит, смотрите, неделя будет сложная, неоднозначная, насыщенная событиями. Скорее всего, сейчас в вашей жизни происходят такие судьбоносные моменты, которые меняют многие вещи в вашей жизни, меняют правила игры, может быть, правила взаимоотношения с людьми. И, может быть, вас это очень даже беспокоит. Наверное, мысли ваши сейчас заняты какой-то проблемой, потому что эта проблема на самом деле вам не безразлична и касается близких вам людей, ваших, может быть, детей. Вполне вероятно, что как раз если вы мама и у вас двое детей, то, может быть, как раз касается именно, вот смотрите, мальчик и девочка, да, мальчик и девочка. Ну, не знаю, может быть, это и две девочки, да, наверное, тут в платье. Почему-то я решила, что мальчик и девочка. Но неважно. Факт тот, что тройка чаш — это всегда близко родственные связи. Это, может быть, кого-то касается и в отношении ваших друзей-подруг для вас, может быть, это важно. Но в любом случае это ваш ближний круг. Но у вас голова болит, знаете, мысли разные посещают, какая-то ситуация гложет, и вы думаете, правильно я поступила, неправильно поступила, что делать, как быть, потому что что-то разрушилось, что-то, что давно устоялось, что, может быть, выстраивалось годами, нарушились какие-то взаимоотношения, нарушились какие-то установки. Может быть, это, знаете, была уже постройка, которая сильно вы увлеклись, знаете, и строили, вот в буквальном смысле у меня пример такой, это игра, по-моему, Джанга, да, называется. Ну, когда выстраивают из кубиков, выстраивают какую-то башню, и надо таким вот образом вставлять кубики последующие, да, и вынимать их из основания башни, для того, чтобы эта башня не завалилась. Ну вот она завалилась, наконец-то, это ваша башня. Наверное, что-то вы или правильно, или неправильно делали, мы не будем это
рассматривать, мы не будем осуждать, мы не будем в этом копаться. Просто так было сделано и все. Ну, так надо было. Скорее всего, что именно было предопределено, потому что здесь вот дальше вообще пошли старшие арканы и страшный суд в том числе, карта возрождения, да. И эти карты говорят как раз о том, что речь идет о том, что происходит у вас непосредственно, ну, в вашем ближнем круге, в вашей судьбе, в вашем доме, с вашими близкими людьми. И вы, наверное, и сами не ожидали. Это ситуация разрушения, ситуация, когда расставлены все точки над «и». Может быть, даже какой-то сюрприз. Знаете, когда произошло то, чего вы не ожидали. Может быть, были сказаны какие-то слова, которые стали новостью для вас. Ну, не только для вас, но для всех участников этого события стали новостью, никто не ожидал. И вдруг гром среди ясного неба, и э, полетели, да, и вот смотрите, в буквальном смысле полетели эти кубики, все рассыпалось, и, конечно, вы очень расстроились, и кто заинтересован в этой ситуации, ну, кто еще участвует, да, тоже очень расстроился. Все участники расстроились, и, конечно, тройка мечей говорит о том, что это рана на сердце, но, но, но это такая, которая исцеляется, которая, знаете, не было бы счастья, да несчастье помогло. Вот это о чем ситуация говорит. Не спешите делать выводы, потому что даже если что-то не очень хорошее, как я люблю говорить, то это значит хорошо. На самом деле все это хорошо, потому что в дальнейшем развитие событий будет, во-первых, это естественный ход событий, когда нельзя это предотвратить. Жрица об этом говорит, что здесь работает именно мудрость Вселенной, когда все идет по тому, как оно было запланировано. Скорее всего, что были сделаны уже определенные шаги, дела. То есть вот это событие, которое мы рассматриваем, и которое сейчас происходит в вашей жизни или будет происходить, и оно вас волнует, оно было подготовлено задолго до этого, возможно, годы вы с этими людьми были в таких вот отношениях, роли распределялись в отношениях именно так. И отыгрывались роли, да, вот по таким вот сценариям, которые привели к тому, что разрушение. Вот карта 10-й аркан говорит о том, что, во-первых, все равно все будет хорошо, потому что это колесо фортуны. Отсыл к тому, что, может быть, это были неравномерные отношения, может быть, игра в одни ворота были. Может быть, это были отношения, знаете, то густо, то пусто, то хорошо, то плохо, то, может быть, вы делали что-то, но понимали, что, может быть, не очень хорошо вы делаете, может быть, не очень правильно делали, но не знали, как вам диктовало чувство долга, чувство того, что вы должны это сделать. И э, и м, знаете, мы рассматриваем же неделю, поэтому 7 дней, да, и вы можете, конечно, посмотреть, что вот там прямо вот по дням, что будет происходить, но мне хочется больше трактовать, что эта неделя принесет вам совершенно новые правила игры, новые отношения в старых дуэтах и в старых ну, в прежних, да, вот это не именно старый по возрасту, а не обязательно это будут новые знакомые, новые отношения любовные. Скорее всего, что это все-таки речь идет о том, что происходит трансформация отношений, тех, которые длятся. Вот. И это будет касаться изменения
правил игры, отношений между людьми. Вот в буквальном смысле, знаете, уходит ситуация беспечности, уходит ситуация неопределенности, может быть, да. Приходит зрелость и приходит опыт, и эти качества будут превалировать. э, Знаете, я бы сказала, что очень важная неделя предстоит. Расставите все точки над «и», все, всем сестрам по серьгам, да, как говорится. Все это будет, четверка пентаклей говорит о том, что, возможно, денег касается, и вы сохраните свои деньги. Может быть, вы не готовы больше тратить деньги глупо, видите? И вы решили, что все-таки надо жить по-другому, и вам это, собственно говоря, удастся. Пятерка кубков как раз показывает, вместе с картой сила, показывает, что уходит ваша слабая позиция, видите, где вы были, может быть, ягненком, да, а может быть, просто уходят, меняются роли, и приходит понимание вообще, что делать дальше. Вот эта вот карта, видите, она немножко печальная, конечно. Возможно, ситуация, о которой мы говорим, может быть, она не закончится прямо за эту неделю. Будет ли она продолжаться? Сейчас посмотрим. Так, маг. Ну, эта ситуация... Король чаш. И двойка жезлов. Так, ситуация разрешится. Разрешится. И у вас есть все инструменты для того, чтобы это сделать, собственно говоря, потому что маг, он меняет реальность. И эта реальность будет уже направлена на понимание будущего, на то, как надо делать в будущем. Итак, если подвести итоги, и для кого-то важно прямо вот что делать по дням, какие энергии дня будут, то так, из наших 7 дней я намеренно не говорю число, потому что этот расклад будет актуален тогда, когда вы его увидите и решите посмотреть. И это может быть и пройдет какое-то значительное время после этого расклада, вот после сегодняшнего дня, когда я его снимаю. Но он будет для вас актуален. Итак, вот если вы возьмете 7 дней, и первый из этих 7 дней, это 16-й аркан, когда происходит какой-то разрыв, разрушение, может быть, старые связи, может быть, какая-то старая конструкция рушится. И она будет для вас, эта ситуация, ну, может быть, даже сюрпризом. Но вы знаете, просто неожиданностью. Это не обязательно что-то совершенно плохое, но это может касаться каких-то выстраивания отношений, да. Так, второй день, когда вы будете взаимодействовать с близкими людьми, вы будете обсуждать, вы будете думать, как поступать, вы будете, может быть, строить планы, может быть, вы будете на будущее что-то обсуждать. Следующий день, третий день, да, вы будете переживать, будут тяжелые мысли, не выходить из головы.
Будете думать, вспоминать о каком-то человеке. Может быть, эта ситуация как раз вас заботит, а может быть, этот человек будет подспудно присутствовать где-то в каких-то разговорах. Может быть, с ним будет связь через социальные сети. Где-то он может быть далеко, этот человек, но речь о нем и ментальная связь с ним. Так, четвертый день из наших семи — это успокоение, это вот Папеса, да, жрица, которая говорит о том, что уходят эмоции, приходит спокойствие, приходит мудрость, приходит созерцание себя, когда вдруг ты начинаешь понимать какие-то вот важные вещи для себя. Может быть, в этот день не особенно надо куда-то спешить, что-то делать. Это день для осмысления, для интеллектуального какого-то, может быть, понимания, да, для прорыва какого-то интеллектуального. Может быть, вы вспомните что-то, может быть, вы поймете что-то, может быть, вы примете для себя какое-то решение. Так, пятый день из наших семи, да, это 20-й аркан, будет так, как оно должно быть. Более того, мы не можем противостоять судьбе, мы не можем противостоять тому, что записано в хрониках Акаши, в нашей книге судьбы. И это, как бы мы ни хотели, может быть, мы что-то думаем, но на самом деле будет так, как оно должно быть. 20-й аркан как раз говорит о том, что, возможно, в этот день у вас будут какие-то взаимоотношения с вашими родными людьми, будете решать какие-то важные семейные дела, какие-то семейные хлопоты. Может быть, это будет как раз продолжение ситуации, начатой вот здесь вот. Так, шестой день, да, шестой день из нашей недели, шестой по счету. Это карта шут, карта дурак. И только вам решать, это шут или дурак. Это шут, который прожил жизнь и который понял для себя многие премудрости. Или же это человек, который живет беспечно, который делает, может быть, какие-то необоснованные вещи, необоснованные риски. Но судя по тому, как я вытаскивала карты, которые поясняли нам, да, это все-таки шут, который прошел уже многие потери, многие вещи, многие ситуации сложные. Он осознал и он приобрел ту мудрость, которая дает ему возможность просто махнуть на ситуацию рукой и понимать, что положиться на Вселенную, а Вселенная шуту всегда благоволит. Что бы он ни сделал, он выходит сухим из воды. И карты нам как раз об этом и говорят. Карта говорит о том, что день будет легкий, креативный. Может быть, какая-то проблема, которая вас беспокоила, она перестала для вас таковой быть серьезной, такой болезненной. И седьмой день. Седьмой день это вам решать, кто вы будете. На этой карте вот два персонажа, видите, ягненок и лев, львица. И здесь уже речь идет о том, чтобы не быть слабым, но и не быть львом, который просто независимо ни от чего, он не имея ни сострадания, ни милосердия, он просто может убить этого ягненка, да. У львов нету, у львов в природе, я не имею в виду знаки зодиака, у них нету эмоций, они вот просто подчиняются своей естеству своему, своей силе, своей агрессии, своему животному началу.
Так вот, мы как раз люди с вами, и мы должны быть в балансе между животным и человеческим, между сознанием, подсознанием, между всеми нашими какими-то порывами, когда мы хотим что-то быстро сделать или как-то вот принять какое-то отчаянное решение, но мы себе говорим стоп, и мы сначала подумаем, а потом сделаем. Мы всегда находимся, стараемся находиться в балансе между животными страстями и человеческим сознанием, пониманием, поэтому это нам дает возможность оставаться как раз в такой серединной точке гармоничной. Поэтому вот эта вот карта как раз будет говорить о том, что путем разбора себя, путем, может быть, строгости к себе в какой-то степени, мы все-таки осаждаем свои животные порывы, агрессивные какие-то, и все-таки принимаем решение, чувствуем сердцем и, конечно же, головой мы понимаем, разумом мы понимаем, как надо правильно сделать. Так, ну, собственно говоря, вот эти вот карты у нас были дополнительными, а теперь для каждого дня я вытащу карту совет. Раз, два, три, четыре, пять, 6 и финальная карта 7. Итак, ну что, стой на своем. Я человек порядочный, мужественный и сильный. Хорошо, стой на своем. Вот это дополнение к разрушенной башне. Так, мечты сбываются. Действуй. Прими то, что есть. Свободное общение. Меняются правила, да? Плыви по течению, собственно говоря, как делает это шут, видите? И карта «Тянись выше». Ну да, конечно, сила — это как раз «Тянись выше». Будь в балансе между своей силой и слабостью. Ну, собственно говоря, повторяться не буду. Вот такой у нас с вами расклад. Пользуйтесь на здоровье. Я буду рада, если вы напишите, как проигрываются ситуации у вас в жизни. Может быть, что именно вам понравилось или как-то срезонировало, да, с этим раскладом. Всем удачи. Меня зовут Татьяна. И подписывайтесь. Всем пока.